ладно. Кажется, я услышала достаточно, чтобы попросить рассказать все сначала. Начни-ка заново. Ладно. Как тебе известно? Привет, Бимо! Бимо? О, а вот и мой нос! Родной запах! Настоящий мужской аромат. Носки, крошки, пыль. Все пахнет домом. Ха! Эй, а это что? Слезай отсюда. Ха! О, я помню тот день. Бимо потерял управление над танком. За ерунда! Сейчас ты получишь! Это же травяной меч! Да! Что это было? О, нет! Нет, нет, нет! Ненавижу это! А раньше нравилось! А ты кто? Сам знаешь, проклятие, посланец с преисподней. Какой-то травяной осьминога-паук. Травяной демон! Мне как-то не по себе. Нет, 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 нет. Забудь обо мне. Не могу я такое забыть. Паук, прекрати. Все хорошо. Я тут просто кое-что сделаю. Немножечко. Ладно, если чуть-чуть... Ну, как дела? Хорошо. Хочу выбраться наружу. Здесь я сделал все, что мог. Ты и я вместе мы можем многое изменить снаружи. Я тоже хочу наружу. Так давай. Погоди, ты сейчас про меч или про кокон? Ха, ладно, я понял. Когда выберемся, говорить буду я. И ты попросила рассказать сначала? Итак, тот парень точно мой злой двойник из параллельной вселенной, так? Ха, нет, он ведь здесь и сейчас в нашем мире. Финн, это тоже ты. Ты так говоришь, но я это я, а он это... Бимо? Срочное сообщение! Ты пришел, ты весь из травы, ты бьешь мою фарфоровую посуду, и я напуган! Что? Этот травяной пугает Бима! Вышвырнем его! Я без ума от Джейка. О, нет, нет, я ничего уже не понимаю. Эй, травка! Дайте мне немного прийти в себя, ладно? Ни за что, проказник! Ты пугаешь Бимо! Я в порядке! Убирайся! Финн, подсоби! Джейк, я все еще думаю над этим. Действуем вместе! Ладно. Ты напугал Бимо! Испортил пластинку моей мамочки! Уничтожил мой завтрак! Мой сиропчик! Эй! Не отворачивайся, когда я злюсь! В глаза смотри! Я зол! Я должен видеть твои... Эй! Ты должен смотреть в глаза! Прими мой гнев достойно! Ты! Подделка! Думал обмануть Джейка? Джейка не проведешь! Пирог, отрок, смог, горячий хот-дог! Вот дела! О!